Обтерну. Гроб на колесах гремит по черному городу. Ваши молитвы просил мой сотаянник. Он-то свою на лестнице ненарочно разбил. Выбежал из квартиры посмотреть во мраке, под окном, распахнутым в сад, гроб на колесах. Раздвоенная красная занавеска вылизывала комнату, как никому незнакомый язык. Окна упали со стен этой комнаты. Белое пятно обнаружили на потолке, сквозь тучи мрачнее, способное причинить лунатизм. Очень сотайник мой боится колесного гроба. Он тоже на лестнице, похрустываются осколки. Очень от смерти, противная горечь на языке. Наверное, кто-то прямолинейно искривился бы. Иного укорененного горя вырвало. Корыто разбитого пишет тебе капитан. Шлю привет с последней страницы. Умозрением вижу тебя, олимпиец. Ты сидишь в пузыре, нарисованном рядом с моей головой, винноцветной растянутой олимпийке, огорченный, осмеянный, упраздненный. Почернело синее море, ты не дождался добычи. Черный кроныч, я не твой. Ты думал, я рыба, а ты рыболов, но рыбой был ты, я наживка. Ты схватил то, что видел, а подвергся тому, чего не ожидал. Это игра, где выигрывает не игрок, а игрушка. В винноцветном клокочущем космосе я тонул и пускал пузыри, как никто в проруби, но никто не тонет. Ты еси то, что было превзойдено. Хаотическая Одиссея 1250 года до новой эры. То, что меня не убило, сделало из меня космонавта. Великий слепой увидел ничто. Кто был ничем, тот стал никем. Кто был никем, радуйся, черноплодная, белоглазая, желтоволосая, красношея, с крестом и розою в предсердиях, с прозявшим, со стекленевающей в руке, с дырочкой в правом боку, с топором в голове, радуйся, в небо головой до подбородка вросшая, радуйся, яко даже ногти твоего, глава твоя не стоит и не в состоянии осмыслить, радуйся, ничего хорошего не росшая. Радуйся, демонстрирующий интерес к магии, нумерологию и милосердию. Радуйся за одно только сегодняшнее утро, 93 рубля целковых, милостыни росшая, пражничая от дикции подверженная, поскольку кто-то уже выпил за твои грехи. Радуйся из маленьких дьяволов, большие символы слагающие. Радуйся религии индивидуальной гибели с самим собой соисповедующие. Радуйся на маловерие, сетующее маловерно. Радуйся из соумирания с собою, в сомертвие со миром, не умеющее перейти. Радуйся, спокойный и доброжелательный сатанизм. Благодарим тебя за то, что посетил наше царство предвосхищение любви, сердечного веселья. Радуйся, ведь скоро ты сгоришь во светлом аде, где только Эрос и Агапа и Осанна вышних, и все пронзаемо лучами освещения несотворенного, и больше нету ничего. Радуйся, держись и не отчаивайся, русский. Воображение в нашем деле гибельно. Приступишь к безмерному, а вскроются измерения, слышимые и зримые. Оглашаемая воями ночь неразборчива. Соловьи интенсивно переговариваются на енохианском. Августовская луна символизирует июльское солнце. Темнота, очевидно, привносит требуемую устрашающую модальность. Духота душит. Все черное, белое. Одновременно ты в снегу черным похрустывающим один экспонирован. Белеет оскаленный негатив леса вдали. Скалится лес из черного многомесячного анабиоза, оскаленный лес бел, все белое, черт, бес, сердце вращается непрестанно, логос трехгранный, само сердце, как белый питбуль и черный стаффордшир, сцепились и бьется насмерть, похоже на рукопожатие черного дьявола и белого христианина. Вместо затылка некое углубление, в него прокидываешься. Низколетящее твердое небо над немоствующим языком, все в тучах, лучах, иголочках, хоботках. В нем незнакомая звезда светит, как памятник.
Слава всему приближающему конец света и темноты, и всякого текста, подобного этому.